Господин Калёва, поздравьте, пожалуйста, Медведева Путина с праздником. Праздником. Пожелайте ему. Спасибо вам большое. Восхищаемся. Вы самый выдающийся дирижер нашего времени. Восхищаемся. Поздравляю. Второй президент Кислот Медведева тоже. Спасибо большое, господин Калёва. Восхищаемся. Спасибо. Самая лучшая поэма 20-21 века посвящается национальным лидерам, ветеранам Горчим Медведеву, Владимиру Владимировичу Путину, российской армии. Наша Россия, наш президент. Вас наша сила. Право и честь. Кремль Золотоглавый, храм Христа Спасителя видны над Москвой. Кремль Золотоглавый, храм Христа Спасителя, сердце Родины родной. День защитника Отечества празднуют все страны, города. Дмитрию Анатольевичу Медведеву, Владимиру Владимировичу Путину, героям армии, правительства, Совета Федерации, Госдумы, армии ФСБ, МВД, МЧС, прокуратуры, всему российскому народу слава, ура! Второму президентскому сроку Дмитрия Анатольевича Медведева, курсу самому передовому Медведеву. Путина, все россияне говорят «Да! Наша Россия! Наш президент! Вас наша сила! Право и честь! Наша Россия! Наш президент! Вас наша сила! Право и честь! Герои славной армии! Отечество страны! Гордится вами Родина! Во все века и дни! Великая Отчизна! Любимая страна! Не высший смысл жизни, навеки нам дана. Любимая держава, великая страна, у нас гордость, слава, для всех она нас одна. И скопились среди невидений, летели над Москвой. Герои на Красной площади, честь отдаю Дмитрию Анатольевичу Медведеву, Владимиру Владимировичу Путину, Анатолию Сергеевичу.